Добрый вечер, друзья. Приятно, что смотрите. Меня зовут Алексей Гоман. Это означает, вы, как всегда, на официальном YouTube-канале Дмитрий Гордон. Военно-политический обозреватель, а также автор книги о таинственном исчезновении президента России «11 дней без Путина» Александр Коваленко сегодня с нами. Александр, здравствуйте, рад вас видеть. Приветствую. Друзья, прежде чем начать, да, вы угадали, обязательно по традиции рекомендую всем подписаться на YouTube-каналы нашего медиасообщества. Дмитрий Гордон, Олеся Бацман, в гостях у Гордона. Иначе рискуете пропустить новые интервью. Также полюбопытствуйте телеграм-канал Александра Коваленко, там тоже интересно для того, чтобы не пропустить самые свежие новости с военно-политического, так сказать, фронта. Александр, мы с вами первый раз общаемся на YouTube-каналах Дмитрий Гордон, в гостях у Гордона. Хотелось бы начать с вашей книги. Тема точно будет интересна нашей аудитории. Друзья, вам расскажу, что Александр Коваленко написал произведение, в котором ответил на вопрос, куда в 2015 году после смерти Бориса Немцова на 11 дней пропадал Владимир Путин. Тогда его пропажа породила целый ряд конспирологических теорий, вплоть до его чуть ли не смерти. И, Александр, вы, насколько я понял, рассмотрели 3 самых вероятных варианта. Да? То есть видел, это может быть отцовство, может быть болезнь и государственный переворот. Расскажите, пожалуйста, подробнее, потому что тема, конечно же, очень интересная. Да, в принципе, тот период времени, 14-15 год, это был как раз тот пульсирующий этап для России, когда еще в самом обществе был определенный протестный элемент, были протестные возможности, а в силовых структурах существовало присутствие так называемой голубой крови, которая не воспринимала Владимира Путина как единоличного руководителя страны, и в принципе его курс, который тогда начинался, а это конфронтация непосредственная через захват Украины, конфронтации с Западом непосредственно, и дальнейшее движение не воспринимался тогдашней вот этой голубой крови. Я напомню, что даже такой представитель, уважаемый представитель в силовых структурах России на тот момент, как Евгений Примаков, он категорически отрицал какие-либо силовые сценарии в отношении Украины и считал их нецелесообразными для России. В принципе, это тот период, когда действительно убийство Бориса Немцова, который являлся на тот момент человеком из неприкасаемого пула. Это был человек приближенный. Фактически Борис Немцов это был один из основателей Российской Конституции, которую, по сути, не так давно, над которой надругались вообще в самой жесткой форме. И он именно относился к числу неприкасаемых. Он мог говорить что угодно, он мог делать что угодно, но он был абсолютно неприкасаем для действующей власти. И вот это исчезновение статуса неприкасаемости, это был маркер, это был сигнал для многих других деятелей России, которые имели такой статус официальный и неофициальный, но в основном неофициальный, конечно же. И тогда и произошла такая внутренняя волна противодействия режиму Путина, которая завершилась тем, что, к сожалению, Путин все-таки победил. Но этот момент, он после себя оставил несколько таких вопросов, на которые, с одной стороны, и есть ответы, но которые, тем не менее, продолжают звучать регулярно. Первый вопрос – это есть ли у Путина двойники? И тут однозначный ответ – нет. Путин боится двойников. И каждый раз, когда я слышу истории про двойников Путина, я немножко ухмыляюсь. Это может быть моя позиция, безусловно, исключительно. Но я просто задаю вопрос. В 2015 году Путин исчез на 11 дней. Тогда это для него было абсолютно не свойственно, чтобы исчезать на такой период времени. Даже в российских СМИ постоянно об этом говорили, на это обращали внимание. И произошла вот такая вот волна информационная. Где же Путин? Так вот вопрос, а если бы у него были двойники, что им мешало эти 11 дней выполнять его функции? Путин, был у него период времени, когда он полгода не выезжал за пределы Российской Федерации, вообще не осуществлял заграничные поездки. Это было уже после 2015 года. Но если бы у него были двойники, разве бы эти двойники эти функции не выполняли? Когда началась пандемия коронавируса, и Путин
практически на год закрылся в Новоогарево, в своем бункере, не выполняя никакие визиты там по стране и так далее, чтобы демонстрировать какую-то свою активность. В то время как международные лидеры постоянно коммуницировали друг с другом, даже Джо Байден регулярно совершал поездки заграничные. Путин же дальше Новоогарева не вылазил. Если бы у Путина были двойники, что ему мешало каждую неделю устраивать показушные вот такие вот визиты в какой-нибудь Омск, Магадан, Петропавловск-Камчатский? Ровным счетом ничего, но этого не происходило. Ну и, конечно же, второй момент – это конфронтация, внутренняя силовая конфронтация, которая существует межведомственная в российских силовых структурах. Лишь подтвердилось то, что она нарастает. И с того периода она сейчас переросла уже, откровенно говоря, даже в открытую плоскость. Потому что то, что мы, например, сейчас можем наблюдать в зоне боевых действий, постоянную перепалку Евгения Пригожина с Министерством обороны России, то это, по сути, межведомственная конфронтация ФСБ и Министерства обороны, Фрунзенская набережная, Лубянка. Когда мы говорим о недопонимании конфронтации Суровикин-Герасимов-Шойгу, то мы говорим о внутриведомственной конфронтации, в которой уже имеются свои определенные группы влияния. И, в принципе, 2015 год только лишь более раскрыл эту ситуацию. Если говорить все-таки о вот этих вот 3 вероятных вариантах тогдашней пропажи президента, можете рассказать подробнее о них? Почему именно эти 3 варианта и какие основные аргументы в пользу того или иного? Ну, в первую очередь, конечно же, это болезнь. Как только пропал Путин, сразу же появилось огромное количество версий о том, что это связано именно с его болезнью, смертельной болезнью, которую он лечит, но за окном 2023 год, и мы это прекрасно понимаем, что об этом не идет даже и речи. Кроме того, появление через 11 дней Путина свидетельствовало о том, что даже после каких-то тяжелых фаз болезни имеются какие-то определенные последствия, особенно когда необходимо было какое-то хирургическое, например, вмешательство и так далее. Но абсолютно таких никаких элементов не наблюдалось в Путине уже после периода исчезновения. Ну, достаточно распространенная была версия о том, что он принимал участие, ну не то чтобы принимал участие, а присутствовал при рождении ребенка у Алины Кабаевой, поскольку является ее физиологическим отцом. По сути, версия довольно-таки интересная, но Владимир Путин – это не тот человек, который, в принципе, как-либо ментально, морально и даже внутренне, мировоззренчески относится к настолько, скажем так, ранимым людям. Ничего подобного. Наоборот, он бы абстрагировался от этой ситуации, чтобы информация даже не проникала в открытые источники каким-либо образом. Ну и, конечно же, третья версия – это внутренняя конфронтация. В частности, непосредственно речь идет об Иванове, который на тот момент, по сути, набирал вес и мог стать серьезным конкурентом для Путина. И это правда. И даже преемником, я бы так сказал, Путина. Но после исчезновения Путина, его потом появления, что произошло? Иванов стал отдаляться вообще от власти. У него стали происходить проблемы в семье, проблемы с детьми, гибель, опять-таки. И фактически об этом человеке сейчас никто не слышит, ничего абсолютно, ничего не знает, он абсолютно ушел в тень. А у Путина есть такое свойство. И оно даже сейчас проявляется в 22 и 23 годах, проявлялось особо ярко. Когда происходят какие-то внутренние проблемы, конфронтация, конфликт и ожесточение, он не занимается тем, что он в рамках этой проблематики занимается прямым устранением этой проблемы. У него были проблемы с самого начала полномасштабного вторжения в Украину, сколько генералов за это поплатилось. Сколько генералов были разжалованы из высшего генералитета и отправлены куда-то там в далекие загоризонтные дали. Нет, абсолютно это не произошло. Были смены, были рокировки, даже Суровикин, он на сегодняшний день
Сначала он занял пост зама командующего группировки РОВ. Специально для него эту должность даже создали, ее до этого не существовало. А потом он стал уже руководить ПВО. Кстати, очень интересный момент. Самое неэффективное, один из самых неэффективных элементов российской армии – ПВО, и поставили туда Суровикина. Ну, чтобы как бы на него и продолжали все эти камни с неба сыпаться. Но Путин при этом их не устраняет абсолютно полностью, не нивелирует их карьерный рост и так далее. Это не в его, скажем так, не в его свойствах. Он не любит таких скандальных моментов. И поэтому, когда была решена проблема с вот этой внутренней конфронтацией, просто человек, который принимал в этом участие, он просто ушел в тень. Его отправили в тень. Иванова. Помимо него могли бы там еще быть определенные персонажи. Это уже другая история, как бы относительно сопровождающего элемента, свиты, назовем так. Но Путин не занимается какой-то кардинальным устранением противников в рамках своего пула. И это еще одно такое доказательство. Человек был убран в тень вместо того, чтобы на 2 метра от поверхности земли быть закопанным. То есть, подводя итог, вы считаете, что эта пропажа на вот это вот 11 дней в 2015 году была связана как раз с внутриполитическими разборками между там разными башнями Кремля, правильно я понимаю? Совершенно верно, да. И причиной этому стало в первую очередь убийство Бориса Немцова. Да, оно катализировало этот процесс, поскольку, когда неприкасаемого убивают, причем демонстративно напротив окон Кремля, это для многих сигнал. И этот сигнал поняли, но не все поддержали смену этого курса. Вот, кстати, еще в тему о двойниках. Вы знаете, вот я не только общаюсь с военными экспертами на этом канале, но еще и с представителями, в том числе действующими, там и нашей разведки, и бывшими людьми. Вот, например, Валерий Кондратюк, бывший глава службы внешней разведки, бывший глава контрразведки СБУ. Вот он уверен, например, в том, что у того же Путина есть двойники. То, что их не было, например, в 2015 году, еще не говорит о том, что их нет сейчас. Если вы считаете, что это большой риск и не пользуется такими услугами действующий президент Российской Федерации, как вы тогда можете объяснить, что так отличается его поведение на разных публичных мероприятиях? То есть на одной встрече он там пышет здоровьем, на другой встрече он там не может 2 слов сказать, как выступление перед федеральным собранием, где он там 2 слов сказать не мог, кашлял, было видно, или вот эти видео, где он там за столом сидит с тем же Кадыровым, вцепившись в стол, еле приоткрыты глаза, а после этого видим там тот же Мариуполь, где он чувствует себя, сразу видно, гораздо увереннее, там как-то здоровее. Объяснений может быть множество. Я, конечно, с коим образом не хочу оспаривать мнение представителей наших силовых структур. Безусловно, они имеют информации намного больше, чем я. Но я делаю выводы исключительно из того анализа, который я провожу. И если говорить об ситуации с двойниками, Путин всегда кашляет. Вот его послание Федеральному собранию, его пресс-конференции, большая пресс-конференция в конце каждого года, которую он проводил, фактически кашель – это сопровождающий его элемент практически при каждом таком достаточно долгом каком-то выступлении. И с годами он как бы усугублялся, он практически не контролирует этот процесс. Все остальные моменты связаны уже с физиологией. Человек далеко не молодой. На него влияют многие моменты. Обрюзшесть в зависимости от тех или иных, например, даже банально от степени питания, потребления того или иного количества воды, антибиотиков. Давайте так. Рамзан Кадыров образца январь 2022 год и Рамзан Кадыров образца январь 2023 год. Это одна и та же личность или это разные люди? Вот просто так. Но выглядит, по крайней мере, он совсем по-другому. Буквально за последнее время он очень изменился. Совершенно верно. А с чем это может быть связано? У него нет контроля питания или он
припал на более какую-то жирную пищу, на свинину, например, в большом количестве. Сало украинское полюбил, привозят ему из Украины с оккупированных территорий постоянно краденое сало. Вот пристрастился. Все может быть, почеревок наш отличный. Но, скорее всего, это воздействие именно лекарственных каких-то элементов, антибиотиков или других препаратов, гормонального типа в частности. И комплекс вот этих препаратов, которые, например, тоже принимает Путин, он может влиять и на его внешний вид. Обрюзшесть, с более сухость кожи, пожирнение кожи и так далее, и так далее. То есть это комплекс вот таких вот реакций, которые могут сопровождать человека, который находится, да, действительно на какой-то поддержке препаратами. И я абсолютно не исключаю то, что да, возможно, его кто-то и подменяет. Но, исходя из визуальных моментов, очень часто пытаются там на ухо обратить внимание, ушная раковина, прочие элементы внешности. В зависимости от того, в каком ракурсе, какая была сделана фотография, какая мимика лица и так далее, любая черта может измениться. И человек, который подвержен определенным, скажем так, определенному влиянию на свою физиологию препаратами даже, у него это обостряется еще больше. Увижу двух Путиных одновременно в одном кадре, без проблем. Но пока меня в этом еще не убедили. При этом, опять-таки, не оспаривая абсолютно ничего авторитета. Кстати, российская пропаганда недавно использовала фотографию, якобы на которой было запечатлено во время встречи Зеленского и Байдена, когда Байден посещал Киев, было запечатлено якобы двойника Зеленского. На самом деле это был его телохранитель на заднем плане, который просто внешне имел такую же одежду, и прическа очень похожа на Владимира Александровича. По сути, именно на отдалении, на фоне он казался как будто бы двойник. Но очень интересно выпускать двойника прямо вот в какое-то людное место и при этом его еще сфотографировать. Но, тем не менее, вот так и рождается разного рода конспирология. Друзья, напишите в комментариях обязательно, что вы думаете по этому поводу, потому что, видите, вот у нас гости, с которыми мне приходится общаться, которые с разными мыслями к нам приходят, у них очень часто разнятся мнения, поэтому интересно услышать ваши, друзья, напишите обязательно, будем обсуждать в дальнейших интервью. Ну что, ребята, сейчас я вам покажу, с чем надо пить чай. Вот смотрите, что у меня есть. У меня в руках птичье молоко «Гордон» в шоколаде. Это вкуснейшее птичье молоко. Ничего лучше в своей жизни я не ел. И вот у меня в руках зефир «Гордон». Поверьте мне, ничего лучше в своей жизни я не ел. И это правда. Вот посмотрите, они у меня на тарелочке. Вот они, птичье молоко и зефир. Вот такая красота. Теперь смотрите, что у меня есть. У меня есть чашечка. Обычная вроде чашечка, вот я ее ставлю, беру чайничек и наливаю в чашечку. А теперь будем смотреть, что будет происходить с этой чашечкой. Я наливаю кипяток. Наливаю. Смотрите, что же с ней будет происходить. Ой-ой-ой, что с ней уже происходит, посмотрите. Вот она, чашечка. Кто-то там проявляется. Мне кажется, это я. Отлично, уже проявился. И теперь смотрите. Вот конфеточки. Ну это бомба. И вот зефирчик. Это две бомбы. На здоровье, ребята. Александр, сегодня много тем, которые нужно обсудить в плане военно-политического вектора. Конечно же, начать бы хотел с событий в оккупированном Крыму. В Джанкое, ввели уровень чрезвычайного положения в связи с атакой беспилотниками. Украинская сторона свою причастность не подтверждает, однако по заявлениям Главного управления разведки этими атаками были повреждены ракеты «Калибр», которыми планировалось атаковать территорию Украины. С вашей точки
зрения. Во-первых, почему этот Джанкой именно? И какие выводы могут сделать оккупанты с этой атаки? Вы вот уже сказали, что как раз ПВО – это самая слабая часть вооруженных сил Российской Федерации. Это еще одно доказательство этого? Да, безусловно. Что ж, Джанкой. Что такое Джанкой, прежде всего? Это логистический узел. Один из основных логистических узлов временно оккупированного полуострова Крым, который связывает между собой сам полуостров и южную группировку российских оккупационных войск. Фактически формирование там эшелонированное ПВО началось поступательно, но весьма уверенно с 2014 года. Там сейчас присутствует эшелонированное ПВО малого, среднего, большого радиуса действия, полностью закрывая этот участок. Второй момент. От Джанкоя до линии боестолкновения на материковой части Украины десятки километров воздушного пространства, которое аналогично имеет прикрытие со стороны средств противовоздушной обороны. Эшелонированное. Малый, средний, большой радиус действия. И вот возникает вопрос. Все видели видео из Джанкоя, но самое важное – это не столько там взрывы, не столько восхищающиеся происходящим крымчане, сколько самое важное – это звуки выстрелов. Что это были за выстрелы? Это работа пушечных комплексов средств противовоздушной обороны малого радиуса действия. В частности, ЗРПК «Панцирь-С1», а также это может быть как Тунгуска, так и Шилка. Ну и другие средства, пушечные средства поражения. То есть какой-то объект, причем не один, пересек десятки километров воздушного пространства, временно оккупированных территорий на юге Украины, материковой части, через эшелонированное ПВО, попал в воздушное пространство временно оккупированного полуострова Крым, приблизился к некоему объекту в Джанкое, который также находится под полным эшелонированным ПВО, причем фундаментально там обустроенным, и начали наноситься удары по каким-то объектам. И при этом смогли на это отреагировать только малого радиуса действия уже средства ПВО. О чем это говорит? О том, что ПВО данная, она неэффективна. Пропустить несколько объектов, которые смогли нанести череду ударов фактически на такое расстояние, ну, скажем так, я думал, что после аэродрома Энгельса меня ничего не удивит. 800 километров от границы с Украиной, ну чего уж там. Но вот в том-то и дело, что вот эти 800 километров от границы с Украиной, это следует понимать, что это расстояние, которое действительно имеет большое количество белых пятен российской территории. У России вообще проблемы с ПВО как таковой. Российская территория, российское воздушное пространство, оно не имеет полного покрытия противовоздушной обороны. Более-менее было до 2022 года сформировано ПВО в Москве, Санкт-Петербурге и европейской части России, западная часть России. Вся остальная часть – это по локационно, по объектам того или иного стратегического значения. А в основном это просто огромнейшие, колоссальные белые пятна. Летай, сколько тебе влезет. И поэтому здесь я как бы понимал, 800 километров, да, есть белые пятна, которыми можно воспользоваться и достигнуть Энгельса. Тем более, что у них сейчас средства, которые перехватывают подобного рода объекты, они, мягко говоря, нивелированы за время полномасштабного вторжения в Украину. Это малого радиуса действия современные ЗРК ТОР-М2, а также Панцирь-С1. Их количество значительно меньше, чем было по состоянию на 24 февраля 2022 года. То есть не обеспечивают достаточного прикрытия. Но в случае с Джанкоем это более узкое направление, и это более плотное насыщение этой зоны средствами ПВО. То есть у нас в Украине сейчас средства ПВО российских оккупантов размещены более эффективно с точки зрения количества, размещения эшелонов и так далее, чем по территории России. И поэтому проблематичнее действовать в воздушном пространстве временно оккупированных территорий. Но здесь, получается, нет. То есть оно еще хуже подтвердило свою неэффективность, еще более неэффективно, чем можно было себе представить.
Вот сегодня я читал уже некоторых аналитиков, они говорят, что эти удары по Джанкою – это еще одно подтверждение того, что сейчас путь военной деоккупации полуострова, он стал приоритетным, а дипломатический, о котором Украина заявляла ранее, все-таки второстепенным. Как вы считаете? Я никогда не рассматривал, я с 24 февраля 2022 года не рассматривал дипломатический путь освобождения Крыма, только военный. И я продолжаю придерживаться этого мнения. Другого пути освобождения быть не может. А то, что произошло в Джанкое, это лишь один из эпизодов данного долгого, но, безусловно, в конце результативного пути. Давайте перейдем еще к одной теме, которую вы затронули уже в начале. Это конфликт между, в том числе, основателем ЧВК «Вагнер» Пригожиным и Минобороны Российской Федерации. Несмотря на вот эти пререкания, несмотря на обвинения со стороны Пригожина в сторону Минобороны по поводу там недостаточного количества боеприпасов и вообще чуть ли не саботажа так называемой специальной военной операции со стороны там Минобороны и даже президента России Владимира Путина, вот теперь Пригожин, значит, напрямую обратился к Шойгу, испугался, значит, наступления вооруженных сил Украины и попросил помощи, потому что, говорит, вооруженные силы Украины могут отрезать бойцов Вагнера от остальной части оккупационных войск, и это приведет просто к уничтожению непосредственно наемников Пригожина. Вот это обращение Пригожина к Шойгу, как вы его характеризуете? Потому что, честно говоря, у меня смятение. Я все-таки не думал, что он такой пойдет, потому что выглядит достаточно унизительно. Не сказал бы. Почему? Потому что в чем задача Евгения Пригожина как таковая сейчас? Критиковать Министерство обороны, всячески его дискредитировать. И неудача ЧВК «Вагнер» в районе Бахмута может быть попросту, скажем так, перенесена на Министерство обороны. Почему ЧВК «Вагнер» не могут захватить Бахмут? Вот причина, с чего началось? Снаряды. Не поставляют достаточного количества снарядов. Опять-таки, эта снарядная тема тянется с декабря 2022 года, именно в контексте ЧВК «Вагнер». Затем мы сейчас видим другие скандалы, которые возникают. Не хотят хоронить, не дают возможности вербовать зэков. Отстранили Пригожина вообще как монополиста боевых действий в этой локации. На себя перетягивают командование регуляры, в основном десантные подразделения. В частности, в первую очередь, это подразделение 106-й воздушно-десантной дивизии. Далее, информационная изоляция. Федерального уровня каналы не цитируют уже Пригожина, только какой-то серый сегмент, локальные какие-то информационные площадки. И, в принципе, это все происходит на фоне того, как Бахмут, опять-таки, они не могут оккупировать, и начинают, я еще несколько недель назад по этому поводу высказывался, они начали совершенно непонятное, непредсказуемое движение после того, как вот подошли к северным локациям, к северной границе Бахмута, административной, они начали очень интересное движение на север и на северо-запад по трассе М03, в направлении Славянска, а также на север в направлении Сиверска. Зачем? По направлению Славянска понятно. Для них главной целью является выйти на господствующие высоты в районе такого села, как Маникивка. Но они не могут этого сделать, потому что эти высоты заняты вооруженными силами Украины, и фактически они там сейчас заглохли. Там 4 километра, пускай и по трассе, но 4 километра открытого пространства. Пройтись там, довольно-таки проблематично. Понесли потери, но при этом растянули фланги. Аналогично происходит с Сиверском. У них сейчас получается неприкрытая большая протяженность флангов, которая действительно может быть перерезана. Пригожину не хватает сейчас снарядов, ему не хватает личного состава, то есть восстановления боеспособности подразделений, и этого ничего ему не дают в Министерстве обороны. Потому что Министерство обороны это все оставляет для своих подразделений, которые тоже принимают там участие в боевых действиях, штурмовых действиях. И это только лишь усугубляет эту конфронтацию. Своим письмом Евгений Пригожин в очередной раз дискредитирует Министерство обороны. Вы нам ничего не даете из того, что нам нужно, а нам нужно много чего, чтобы завершить. В общем, вы такие плохие.
лишь еще один этап вот этой конфронтации межведомственной. Спасибо, что объяснили. Это очень любопытная версия. Вот еще по поводу боеприпасов. Понимаем, что нехватка у ЧВК «Вагнер». Окей, не дают Минобороны. Но вот сам Шойгу недавно призвал или приказал чуть ли не в 2 раза увеличить производство боеприпасов на территории Российской Федерации. Как вы считаете, ВПК российская на это способна? Потому что снарядный голод – это такая проблема не только у «Вагнера», как я понимаю. В том-то и дело, что из этого делают проблему Вагнера, хотя это проблема всей зоны боевых действий российских оккупантов, их подразделений. Артиллерия практически везде испытывает вот этот снарядный голод. Почему в районе Угледара провалилось наступление у них? Потому что те подразделения, которые использовались в наступлении, они попросту не имели достаточной поддержки со стороны артиллерии. Почему не имели поддержки со стороны артиллерии? Потому что у артиллерии не было пропорционального боекомплекта. Аналогично в направлении Орехов, Запорожская область. Пытались вести наступательные действия, некоторое время все захлебнулось. Почему? Недостаточно артиллерии. Запорожская область вообще у них по комплектации... Запорожская область и левобережная Херсонщина – самые худшие показатели во всей зоне боевых действий по комплектации подразделений штатной и обеспечению материально-технического. Поэтому это общая проблема их обеспечения. Военно-промышленный комплекс сможет ли нарастить в 2 раза? Нет. Почему? Очень просто. У них в год производственный потенциал до 1,5 миллиона выстрелов в год. Они могут производить. Я имею в виду, это то, что в разные периоды времени, это может быть 1 200 000, 1 300 000, максимум 1,5 миллиона. За 2022 год они не повысили это производство даже на 15% вообще. Потому что повышение производства зависит от технических и технологических возможностей наращивать выпуск за счет производственных линий. То есть это не объявить смену круглосуточную 24/7. Это необходимое количество пороха, как вариант. Это необходимое количество дополнительных линий, а не просто смена. Материалов сопутствующих и так далее, и так далее. То есть это колоссальный объем задач, которые должны выполнять комплексно, начиная от химической промышленности и заканчивая конкретно тем заводом, который производит эти боеприпасы. А увеличение в 2 раза – это 3 миллиона в год, если они не смогли нарастить даже на 15% за год. Нет, это исключительно такое же самое бахвальство и популизм, который занимался Сергей Шойгу в январе 2022 года, когда он сообщил, что в составе российской армии более 72% техники современной, высокотехничной, новой. Но мы увидели эту технику, которая вторглась на территорию Украины буквально через месяц. Вот ситуация с боеприпасами должна вроде улучшиться у сил обороны. Европейский Союз пообещал 1 миллион боеприпасов в этом году уже предоставить. Звучит 1 миллион как-то много, да? Можете объяснить нашим зрителям, действительно ли это много? Или все-таки этого будет недостаточно? Потому что вот эта цифра, да, звучит внушительно, но на самом деле. Ну, во-первых, этот 1 миллион нужно еще нарастить производство для начала. Поэтому там будет какой-то определенный период, который заключаться будет в наращивании подготовки производства. У европейских стран такая возможность, кстати, есть, в отличие от России, наращивать производство. И наращивание производства даже сейчас происходило на протяжении всего 2022 года. И что такое 1 миллион? 12 месяцев, да, например, разобьем на год. Это 83 тысячи боеприпасов в месяц. Или 2750 выстрелов в сутки. Много это или мало? Сейчас вооруженные силы Украины делают в среднем 5000 выстрелов в сутки. Эти 5000 выстрелов – это разношерстная номенклатура. Это 155-й калибр, это 152-й, 122-й, 105-й, 125-й, 82-й, 60-й. В общем, полный набор всех тех калибров, которые можно использовать для стрельбы. Мы же говорим сейчас про 2750 западного образца калибра 155 миллиметров. То есть только этого калибра у нас будет 2750 в сутки, помимо тех всех остальных, которые будут использоваться. И это исключительно касается поставок от Европы. А будут поставки тех же самых калибров от США, от Канады, от Австралии.
То есть, уже, мягко говоря, более 3000 только этого калибра. Таким образом, можно говорить с уверенностью, что это наращивание огневого потенциала в сутки, то есть более 5000 выстрелов в сутки. Наращивание этого потенциала на фоне снижения потенциала российских оккупационных войск не только выводит нас по количеству выстрелов на какой-то паритет, но в перспективе даже можно говорить о доминировании, наконец-то, перевесе по количеству выстрелов в сутки. Александр, вы еще затронули тему похорон бойцов, значит, ЧВК «Вагнер». Вот помогите разобраться тоже, да. Пригожин призвал чуть ли не наказывать, там, не судить людей, которые на территории Российской Федерации, значит, отказываются хоронить вагнеровцев. Я понимаю, что сейчас их приравняли к полноценным участникам так называемой специальной военной операции за дискредитацию, значит, какого-нибудь зэка-вагнеровца, насильника. Можно даже вполне получить там до 15 лет тюрьмы. В чем там проблема с этими похоронами? Из-за чего она? Это попытка, не знаю, скрыть потери или другая причина? Наоборот, своими действиями Пригожин подчеркивает уровень потерь, поскольку все увидели это кладбище, все увидели эти сотни могил, все узнали о том, что там более 700 вообще мест было занято. Ну да, конечно, там имеется пункт базирования самого ЧВК «Вагнер», все это прекрасно понимают, но, предположим, это касается только самого ЧВК «Вагнер». А сколько других городов, сел, населенных пунктов, на кладбищах имеют такие же самые захоронения, на которых, пускай даже лежит по 10, 20, 30 вот этих вот вагнеровцев. И это в масштабах всей России, особенно ее глубинки. Мы это можем уже представить себе только потери у Вагнера 200-ми. Это те, которых известно, те, которых вывезли из зоны боевых действий и которых зарыли на территории России. А сколько разбросано по полям, и которые сейчас занимаются тем, что удобряют наш чернозем. Это первый момент. Второй момент – это непосредственно касательно потерь по Вагнеру. А что с потерями у регулярных войск? Аналогично возникает вопрос регулярные войска, возникает вопрос боевой армейский ресурс страны, так называемые барсы, то есть мобилизованные. Возникает вопрос мобиков 1-2 армейского корпуса, так называемых ЛНР, ДНР, которых репрессивно тоже мобилизировали. Возникает вопрос относительно других частных военных компаний, о которых не так часто говорят по сравнению с Вагнером. Как дела у ЧВК «Редут», которые также имеются в зоне боевых действий? Как дела у ЧВК «Патриот», которые принимали участие в штурме Угледара? Куда они подевались? Почему о них ничего не слышно? Аналогично интересный вопрос, как там с захоронениями кадыровцев, вот этой армии ТикТок и этого подразделения Ахмат. То есть огромное количество вопросов по отношению этих всех подразделений. А как у них дела с этим обстоят? И мы можем только себе представить вот этот реальный показатель, если вот так вот анализировать. И среднестатистический потребитель информационного фастфуда в России, возможно, и не будет заниматься анализом. Но только одна картинка кладбища с вагнеровцами, одна фотография, уже остается вот в коре головного мозга надолго. И будет так или иначе проецироваться, когда будут вспоминать в том числе и про вагнеровцев. Поэтому таким образом вот эти истерики Пригожина, они лишь вскрывают проблемы, которые есть в российских оккупационных войсках, и о которых боится говорить пропаганда. Проблема снарядов, проблема обеспечения, штатной комплектации и, конечно же, проблема колоссальных потерь. Вот так, дорогие друзья, в поте лица подписываю для вас книги. Но уже осталось немного, слава богу. На сегодня немного.
Друзья, уже самое время поставить лайк этому видео, потому что темы, которые обсудили, уже вызывают, я уверен, у вас множество мыслей. Напишите их под этим видеороликом. Ну а мы продолжим. Конечно же, Александр еще должен с вами обсудить визит Си Цзиньпиня в Кремль. Для наших зрителей напомню, первая встреча Си и Путина продолжалась около 4,5 часов, и китаисты многие заявляли о том, что вполне может быть в погоне за тем, чтобы насолить Соединенным Штатам, как своему одному из главных потенциальных противников, Китай может таки начать военную поддержку, более мощную поддержку Российской Федерации в войне против Украины. Как вы думаете, до чего в итоге договорятся Си с Путиным? И действительно, и чем, как это может быть опасно для Украины? Давайте так сформулирую вопрос. Риски определенные есть всегда. Оценивая любую ситуацию, мы должны понимать, что даже игнорируя какой-то минимальный риск, этот риск присутствует. Это все равно, как с Беларусью. У меня тоже очень часто спрашивали в последнее время, последние полгода где-то, очень часто звучащий вопрос. Какие риски повторного наступления на Киев со стороны Беларуси? Я говорю, минимальные. Я оцениваю ту ситуацию, какие там силы находятся, какой там контингент. И исходя из этого делаю вывод. Риск минимальный. Он есть, риск есть, но он минимальный. Аналогично и с Китаем. Что важно для Китая? Для Китая важно сейчас из России основательно сделать вассальную державу для себя. Вот. Им нужна Россия как абсолютный вассал. Экономический, политический, ресурсный придаток, как поставщик технологий, в которых заинтересован Китай. У Китая достаточно его технологий, но есть моменты, которые ему следовало бы ускорить. Там, например, космические технологии, ракетные технологии и так далее. Но в целом, что готов за это отдавать Китай? Ведь Россия и так находится в таком положении, что она сама готова становиться вассальной, и Китай от нее может получать все, что угодно. А сейчас особенно окно возможностей, тем более после Международного уголовного суда, объявления ордеров, это вообще это настолько распахнутое окно возможностей для Пекина, что он им пытается воспользоваться. Но есть еще один очень важный момент. Почему вообще стал возможен этот визит? Китай на протяжении всего 2022 года оказывался за пределами исторического контекста в виде войны в Украине. Он словно абстрагировался от этой ситуации. Да, делал какие-то заявления, но абсолютно не яркие, абсолютно не запоминающиеся. Между тем, война в Украине – это со времен Второй мировой войны наибольший исторический контекст, который входит, скажем так, за пределы двух стран конфронтации, за пределы европейского ареала. Вообще, это общемировой контекст истории. И в него вписываются сейчас имена Джо Байдена, Владимира Зеленского, Олафа Шольца, Эммануэля Макрона, Путина как злодея, по сути. То есть это войдет в историю, которую будут учить. А где в этой истории Си Цзиньпинь? Что такое? Колоссальная империя поднебесная с такими воззрениями на гегемонию, более чем региональную, оказывается, поза исторического контекста, непорядок. И поэтому сейчас Китай пытается интегрироваться в происходящее, но при этом не портя отношения с Россией и не портя отношения с Европой и США. Несмотря на сложные отношения, но такова философия китайской политики и дипломатии. Полностью разбивать горшки никто не будет. И готов ли Китай, и в этом контексте, готов ли Китай поставлять, например, боеприпасы России? Я более чем уверен, что нет. У него есть необходимая номенклатура и калибры, которые идентичны применению России. 152-й, 122-й. Потому что Китай получал в первую очередь эти вооружения от Советского Союза, а потом их копировал и уже под своими названиями налаживал производство. И у него очень много и артиллерии схожих калибров, ствольной, реактивной и так далее. Но если он начнет такие поставки, это санкции. Это явно будет ухудшение отношений с Западом, с Европой, с США, и это санкции. А для страны, у которой экономика зависит от экспорта,
санкции, но это большая проблема. Торговая война США, например, закончилась для Шанхай Депозит, для шанхайской биржи падением индекса и потерями более $1,5 триллиона. Интересно, что Россия может такого предложить Китаю, что он готов рискнуть $1,5 триллиона и более даже того. Ну вот смотрите, вы говорите, Россия вассал, но к вассалам разве ездят на 3 дня? Разве ездят, несмотря на выписанный ордер на арест Международным уголовным судом? Си все время называл там Путина там «мой друг». Что вот это обращение могло значить? Все-таки как-то вот слишком уж много чести, не думаете? Нет, абсолютно. Это китайская дипломатия. Стандартная вот такая вот восточная дипломатия, которую следует понимать. Китаю нужен определенный результат, и он его получит. Китай разве с Римским статутом ратифицировал его? Нет. Ему не особо стоит обращать внимание, с их позиции они не особо обращают внимание, что-то Международный уголовный суд прописал за ордер. И сама по себе встреча была до того еще организована. Это организационный процесс не одного дня, как мы понимаем, это долгий процесс. Запланированная такая поездка бы не отложилась на потом или вообще. Поэтому Китаю, Пекину и Си Цзиньпиню непосредственно нужен результат. Результатом станут определенные договоренности, которые сделают Россию вот этим вот абсолютно уже бесповоротно вассальным государством. И Китай будет этим пользоваться. Для этого можно несколько раз назвать Путина «мой друг», «брат», «товарищ», да как угодно. В конце концов. Ведь конечный-то результат будет совсем другим, даже после того, как не станет Путина, а ситуация-то сама межгосударственная, двухсторонняя, она не изменится. Вассальность-то никуда не подевается так просто по щелчку пальцев. Ну и напоследок, Александр, знаем, что Си планирует поговорить с президентом Украины после своего визита в Российскую Федерацию. О чем может быть этот разговор? Что может предложить Си Зеленскому? Потому что знаем, что в мирном китайском, так называемом мирном китайском плане, там хоть и есть декларируемое уважение к территориальной целостности, однако ни слова, например, про вывод войск Российской Федерации нет. В действительности есть о чем поговорить, но это будет, скорее всего, уже после 3-го дня визита, после завершения всего цикла встреч. Есть о чем говорить, поскольку у Китая проблематичный Тайвань, и эта проблематика очень заботит Пекин. Особенно в контексте того, что Украина симпатизирует Тайваню больше, чем Китаю. И мы видим даже, как мэр Кличко по этому поводу высказывается, и другие официальные лица в том числе. И это на самом деле кажется, что мелочь, но дипломатический сектор Китая это беспокоит и очень сильно. Поэтому Китай может ставить вопрос о более сдержанных высказываниях Украины в отношении Тайваня в обмен на те или иные посреднические услуги. Ведь сейчас Си Цзиньпинь даже своим визитом в Россию он продемонстрировал то, что он может быть посредником. Посредником в дипломатии. Посредником не будет Виктор Орбан, ему никто не верит. Посредником уже не может быть Турция, поскольку сама же Россия даже может на это не пойти. Посредником может быть Си Цзиньпинь. И вот эти посреднические услуги, при этом сохраняя баланс между Россией и Западом, он может и предлагать. И если Украина, например, согласится на такие моменты, как более осторожные высказывания в отношении Тайваня, более сдержанные, назовем это так, то не исключено, что в этом мирном плане Си Цзиньпиня появится и вывод российских войск со всех территорий согласно границам 1991 года. А в том-то и вся, скажем так, многогранность восточной дипломатии. Всегда можно найти какую-то грань, которая устроит обе стороны и на которой могут решить вопрос рукопожатием.
За визитом Си Цзиньпиня в Россию будем, конечно, пристально следить и за ее последствиями, за последствиями этого визита, для того, чтобы ничего не пропустить, друзья. Подпишитесь на YouTube-канал Дмитрий Гордон, в гостях у Гордона Олеся Бацман, и на Телеграм Александра Коваленко. Военно-политический обозреватель Александр Коваленко был сегодня с нами. Господин Коваленко, спасибо, что нашли время. Друзья, если вдруг вы вначале не поставили лайк авансом этому видео, прямо сейчас сделайте, для того, чтобы большее количество людей увидело нашу сегодняшнюю беседу. Ну и, конечно, напишите ваши вопросы в комментариях, будем стараться отвечать на них в последующих интервью. Спасибо, что смотрели. Господин Коваленко, спасибо, что нашли время. Благодарю.